Привет! Сургучная печать — это сплошная магия и романтика. Сегодня расскажу про сам сургуч и чем его заменить, а также про то, что можно сделать оттиск собственным дизайном и как это делается. Но это на десерт. И не просто так в заставке были печати Хогвартса. Дело в том, что у издательства «Росмен» сейчас проходит розыгрыш коллекционных книг по вселенной Гарри Поттера. У каждого из вас есть возможность выиграть, поэтому переходите по ссылке в описании, там будут все подробности. Но и это еще не все. Сегодня видео просто наполнено кучей приятных полезных вещей. Я с издательством «Росмен» также разыгрываю 3 комплекта книг. 2 части аниме, 2 части авионеров и 3-й победитель получит болотницу и механическое сердце. Все подробности также будут в описании. А теперь, собственно, как сделать такую печать с факультетами или любую другую для упаковки подарков, тайных писем и прочего. Оттиск делается вот такими штампами. У меня они все с Алиэкспресса. Сначала я купила факультеты, потом букву М, а потом меня очень затянула эта тема. Как вы могли заметить, штампы бывают разных диаметров. И сам сургуч. Самые первые стержни я купила в Москве. Этот во Франкфурте, он обошелся мне в 2 раза дороже, но я тогда не устояла, потому что еще не догадывалась, что вполне себе неплохой сургуч можно купить и в Китае. Да, весь остальной сургуч у меня с Алиэкспресса. Этот материал продается в разных формах. С фитилем, без фитиля, маленькими кусочками. И также бывает сургуч для горячего пистолета. Но об этом я узнала уже после того, как сняла основную часть видео. Ну и плюс это не так атмосферно, как плавить сургуч над свечкой, поэтому я не стала сильно углубляться в эту тему. Более того, про клей-пистолет мы с вами поговорим еще чуть позже в этом видео. Для начала я решила сравнить сургуч с фитилем из 3 разных стран. Свой первый сургуч из Москвы я использовала не раз, и, видимо, в последний раз так получилось, что остался очень маленький фитиль, огонь несколько раз гас. Хорошо, что у меня был второй такой же стержень. И так мы можем выделить первый минус сургуча с фитилем. А сам сургуч довольно вязкий и отпечатывается отлично. Попробую теперь немецкий. Он новый, поэтому таких проблем с фитилем сначала не будет точно. Но там появилась другая проблема с фитилем. Когда я задула огонь, он продолжал дымиться. Продолжал и продолжал. Дуть на него, естественно, бессмысленно, потому что это только добавляет кислорода в тлеющий фитиль, а сам он тухнуть не собирался и продолжал довольно сильно дымить. Меня выручила только вода в спрее, которая стояла рядом. Фитиль потух. Правда, потом, когда я слишком сильно пшикнула еще раз напоследок, у меня отлетела обуглившаяся часть фитиля, и он тоже оказался коротеньким. Так что вполне вероятно, что потом меня с ним ждут такие же проблемы, как с первым московским стержнем. Но, если честно, зажигать его еще раз у меня особого желания не было уже. А вот штамп из него, к слову, не менее прекрасным получился. Что касается китайского сургуча, кстати, не факт, что тот сургуч, который я купила в Москве и в Германии, не китайский. Мне этого не узнать. В общем, китайский сургуч тоже хорошо себя проявил. Правда, фитиль потух, но я не стала продолжать, потому что не видела в этом смысла. По запаху он ничем не отличается от предыдущих. Также приятно тепло пахнет, а оттиск получается тоже хорошо и быстро. Помимо уже выявленных минусов фитиля, хочется сказать, что с такой формой сургуча работать довольно непросто. Сначала вы плавите сургуч, покручиваете ваш фитиль, все атмосферно, все классно. Но надо следить за тем, чтобы фитиль не потух, также чтобы огонь не пережаривал ваш сургуч, чтобы он не коптил, не чернился и не пачкался, чтобы не упал кусочек обуглившегося фитиля в вашу печать, чтобы это все вам не испачкало работу. Потом вы задули фитиль, главное, чтобы он не дымил, как у меня второй.
Его нужно куда-то положить, а он же продолжает течь, значит, надо подготовить, куда его положить. Когда вы будете переносить его с вашей работы на то место, куда вы его положите, надо, чтобы капелька, последняя, самая такая чертовка, не упала вам на работу, как у меня это было 2 раза, потому что он же там еще расплавленный, когда вы задуваете огонь, то сургуч не затвердевает моментально, он продолжает быть теплым. Значит, надо за этим следить. Потом вы вот придумали, куда его положить, нужно взять печать. Это тоже надо на самом деле подготовить, повернуть ее нужной стороной, чтобы сделать оттиск. В общем, на первый взгляд вам может это показаться типа, ну и что такого, просто заранее все готовишь. Но я люблю плавный, спокойный темп работы, и меня вот эта вот суматоха, в данном случае, когда тут огонь, тут работа, которую можно один раз сделать и потом уже не переделать, в случае, если вы делаете прямо на открытке или на каком-то приглашении. И вот этот накал страстей мне не нравится во время работы, поэтому я предпочитаю другие формы сургуча, с которыми поспокойнее. Возможно, это элементарный вопрос привычки. Но с фитилем мне работать не понравилось, поэтому я предпочитаю сургуч в кусочках. Для него нужна ложечка, в которой он будет плавиться над свечкой. Я заказала одну, и она оказалась очень маленькой и хлюпенькой какой-то. В нее помещается буквально 1 звездочка. Когда я рассказала вам об этой ложечке в историях в Инстаграме, мне подписчица посоветовала вот такую вещь. И это оказался супер удобный вариант для работы. Во-первых, в комплекте идет нормальная ложка. Во-вторых, работать с этой подставкой в разы проще. Свечка зажигается 1 раз и спокойно горит себе под этой подставкой. А в ложку можно поместить и 2, и 3 звездочки, в зависимости от размеров вашего штампа. Сургуч хорошо плавится, не горит, и его легко выливать из ложки, контролируя объем и место, куда лить. Единственная проблема с этим способом — это то, что ложку надо чистить, потому что в ней остается предыдущий сургуч, и это не классно, если вы хотите использовать кардинально другие цвета. Но достаточно расплавить все остатки сургуча и вытереть их салфеткой. Этот материал не так-то просто отходит от стенок ложки в твердом состоянии, так что я нашла только такой вариант. Будьте осторожны и не обожгитесь, когда будете чистить ложечку, она же все-таки горячая. Есть много способов того, как разнообразить печать. Например, ее можно сделать однотонной, а затем выделить маркером выступающие части. Я взяла маркер по ткани, это не самый лучший вариант, лучше брать вездепишущие, но у меня просто этот цвет идеально подходил под печать. Еще один плюс использования ложечки заключается в том, что можно легко использовать несколько цветов в одной печати. Будь они кардинально противоположные, как в этой печати, или же схожие. Печатью можно не только запечатывать конверты или подарки, но и приклеивать с ее помощью различные декоративные элементы. У меня просто под рукой была туя, а так это может быть что угодно, более-менее плоское. И третья форма сургуча, которая у меня есть, это палочки без фитиля, которые надо нарезать. Тут плюс в том, что можно контролировать буквально до миллиграмма количество того или иного цвета в будущей печати, смешивать бесконечно много цветов, но режется он не так уж и просто. Зато я, например, в будущем с удовольствием бы изрезала сургуч с фитилем тоже. Возвращаясь к теме декора печатей, тут экспериментировать можно бесконечно. Засыпать туда всякие блестки, заливать сухоцветы, причем сухоцветы как под печать подкладывать, так и на печать класть. Но тут суть в том, что сургучная печать — это дело непредсказуемое.
И не всегда может получиться так, как задумано. Поэтому я придумала сделать своеобразные наклейки из сургуча. На бумагу я приклеила широкий скотч и убедилась в том, что мой сургуч прекрасно от него отходит. Это сначала лучше проверить, да. Такие кругляшки у меня не взял ни один клей. У меня не получилось просто взять и приклеить их на бумагу. Поэтому я придумала маленькую хитрость. Для своих наклеек я беру маленький кусочек бумаги и заливаю его сургучом. Таким образом, потом на бумажку можно наносить каплю клея, и эта наклейка будет хорошо держаться. Конечно, не так хорошо, как если бы вы сразу на нужное место лили бы сургуч, тут в частности края будут отходить, но все же. Зато можно сделать несколько заготовок и потом их использовать. И, как я вам уже говорила, печати можно разнообразить чем угодно. Класть в них сухоцветы, например. Или декорировать края. Только тут надо капельку подождать, пока сургуч хоть немного остынет, иначе он липнет к кисточке. Стоит просто немного потренироваться, чтобы лучше понимать, в какой момент присыпать его блестками, чтобы и растушевать их, и в то же время, чтобы они закрепились на нем. Теперь давайте поговорим про то, чем сургуч можно заменить. Самый лучший аналог – это клей из пистолета. Помимо обычного прозрачного, он также бывает цветным, он как раз у меня вставлен сейчас, потому что именно им я упаковывала свои наборы, да. Работа с ним быстрее и проще, но менее романтично. Клей бывает и с блестками. Один я купила специально для этого видео, а другой мне прислала подписчица, вместе со страничкой с зельем. Я вставлю его в пистолет, но сначала выйдет красный клей, который там был. Это, наверное, единственный, но большой минус такой работы с клеем-пистолетом. Нельзя сразу же, как в ложечке, взять и поменять цвета. По виду штамп получается таким же, матовый внутри и глянцевый снаружи, и это круто. И с блестками вариант довольно интересный. Но чтобы поменять цвет в пистолете, вовсе не обязательно дожидаться полного использования стержня. При разогретом пистолете клей можно вынуть и вставить другой, но остатки предыдущего цвета все равно надо будет куда-то деть. Их довольно много, как оказалось, и лучше не расходовать так клей, а заранее придумать, какую печать сделать и где. Или, может быть, вам нужно что-то склеить параллельно. К слову, делать наклейки, как из сургуча, у меня из такого клея не получилось. Он слишком хорошо пристает к скотчу. Зато, говоря о клее с блестками, весь прикол в том, что хорошо виден рисунок на печати только под углом. Можно воспользоваться также преимуществом прозрачного клея и делать печати с сухоцветами, например. Кстати, возвращаясь к теме моей упаковки наборов. На этом видео видно, что я периодически отхожу и возвращаюсь делать печати. Вся суть в том, что штампы для сургучной печати работают так, что своей холодной поверхностью остужают сургуч или клей. И материал схватывается, а печать отлипает. Но если долго работать одним и тем же штампом, он со временем нагревается и перестает выполнять свою функцию, поэтому мне периодически приходилось убирать его в морозилку.
Ща. Тяжеловато. И есть еще один вариант замены сургуча. Не самый лучший, но не сказать про него не могу. Полимерная глина. Я взяла попробовать сначала глину цернит, которую мне прислала Русалина вместе с элементами для венка месяца. Но это не очень подходит для штампов с мелкими элементами. Но плюс полимерной глины в том, что ее можно очень красиво оттенять пигментами, или, как сейчас я, тенями. Потом я взяла Фима, это глина потверже, и с ней результат тот же. Печати с очень мелкими элементами не получаются. Однако рисунки попроще выходят неплохо. Я не просто так на самом деле упоминаю здесь полимерную глину. Я когда-то давно делала конверты Хогвартса, и там как раз таки использовала штамп с факультетами на полимерной глине. И, как видите, результат очень даже ничего. Можно сделать подобную печать и со своим дизайном, на заказ. Для этого свое изображение, логотип, инициалы, то, что вы хотите, нужно перевести в вектор и отправить в мастерскую. Подробный план действий я напишу в описании. Дальше берется вот такая латунная заготовка и кладется в волоконный лазерный гравер. Конкретно эта модель профессиональная. Он, кстати, инертен к органике, то есть дерево он жечь не будет. И даже если руку подставить, ничего не будет. Но пробовать, естественно, никто не решается и не надо. И при этом из металла импульсом он словно вырывает частицы. Дальше настраивается фокус лазера, как на камере, чтобы изображение было четким. 3 красных точки должны быть единой точкой. А дальше заготовку нужно отцентровать, чтобы центр был в центре. Интересно то, что на камере красная линия ползает из-за частоты кадра, но вживую глаз при этом видит красный круг. Затем включаем лазер и делаем первую пробную проходку. Да, это довольно быстро кажется на первый взгляд. Все, и повторить вот так вот 100 раз. И тогда получится такая вот глубина, как у тебя. Главное ее не сдвигать. И да, вам не послышалось. Теперь лазер запускается на 100 таких же проходок. И вот это уже занимает время. С каждым разом он снимает новый слой и таким образом уходит все глубже и глубже. Смотреть на это действие незащищенным глазом на самом деле нельзя. Так что у вас большой плюс, вы смотрите через камеру и вам ничего, но вы видите неискаженное изображение. А мы были вот в таких очках. Мне весь этот процесс и обстановка чем-то напоминали Железного человека. И получается вот такая печать, к которой прикручивается ручка, и можно делать свои штампы из сургуча. Лазер позволяет вырезать супер мелкие детали, но надо учитывать, что в очень тонкие линии сургуч может не затечь, и оттиск будет не очень красивым. Надеюсь, это видео было для вас интересным и полезным. Большое спасибо моим спонсорам за поддержку. Не забывайте про то, что вся информация обо всем из этого видео есть в описании. А я вас вот так вот люблю. Пока.